Ребята, всем привет! Сегодня у нас на распаковки аж сколько тут пакетиков вообще? Пять пакетиков из всяких подделок из из э, резинок. Кстати, я хочу вам показать. Я могу вам показать и плюс этих цыплят. Движь, цыплят вот такие и вот такие еще зомбак. фокусируйся. Ты мою. Вот. Бачил его. Давайте распакуем первый. Перше, давайте распакуем вот такие за 21 гримм. Это, как мої моя. Хотела продавать, но все-таки передумала и решила все-таки розпакувати и положить свою коллекцию, яка вот тут. И, ребята, подивіться, какой у меня есть великан. Мы на дороге его пробовали растянуть. Он аж из нашего двора до яблони натянул А до яблони у нас пару пару метров или вообще километр. Или вообще один километр. Дивіться, ребята, вот такие первый пакетик. Давайте откроем. Это у меня был такой магазинчик. Ну, эти товары остались, это решила распаковать. Вот, вот такие метелик один. Наложим в коллекцию. Давайте дальше распакуем. Пакетик за 35 гривен французская коса. Вот тут клеем пистолетом все. Вот такая французская коса. И с беленьким. Ложим его в коллекцию. Далее у нас такие за 50 гривень. А вот такие вышни. Открываем, п'ємо, пьем. Вот, давайте дивитися. Перша можемо, друга совершенно вот такая же. Вот такая еще. Вот такая повторка. И вот такая еще. Давайте дальше распакуем вот эту снежинку. За сто... Сколько? За сто тридцать гривен. Что Открываем. Вот, это вот такая снежинка. И ложим в коллекцию. И последний пакет у нас вот такие. Тут всякие бабочки и не только. За 150 гривен. Мамки, попрыгнули, ребята? Извертай завертай И давайте дивитесь, а тут их гигантическая коллекция. Коле количество гигантическое. Первое это какой-то кружочек. Другий такие металлик. Такие металлик полностью черный. такие металлик четырехцветный. Такие. Такие еще. Такие в виде флага Украины, прапора. Такие. Вот такие червоненькие с черным. Вот такие фиолетовые с синим. И синий, и с... Ну, такие. И вот такие еще последние. И на чем, ребята, было все. А, на... Подписывайтесь на канал. И всем пока.